Мої вітання. Це програма Наше здоров'я і я, Андрій Гардашніков. Сьогодні в програмі Пиво. Як не втратити здоров'я нації через тотальну рекламу алкоголя. Рекомендації лікаря. Прийоми першої допомоги при надзвичайних подіях на воді, розповідає лікар-анестезіолог. Якщо замислитися, то наш народ дуже полюбляє різні поговорки, які жартівливо схвалюють вживання пива та горілки. Ну, наприклад, якщо водка мішає роботі, то ну і обратися, роботу такою, але тут не до жартів. Це є великою проблемою, і першими на сполох б'ють наші лікарі. Татьяна Анатольевна, что такого особливого в пивном алкоголизме, чего его в какой-то вид? В международной классификации болезней, 10 го пересмотра, по которой мы работаем, не выделяется алкоголизм в зависимости от какого-то вида алкогольного напитка, предпочитаемого данным пациентом. Но в связи с тем, что увеличилось количество людей, злоупотребляющих именно пивом, то следует говорить действительно, что такая проблема существует. И наркологи уже выделяют пивно-алкоголизм как какую-то отдельную единицу. Люди вважають, що, э, в юном э, пить горілку – это еще а пиво уже можно. Вы таким утверждением? Несмотря на то, что пиво все-таки считается слабоалкогольным напитком, ну как это принято говорить, пиво – это алкогольный напиток. И в нем содержится в любом случае тиловый спирт. А в последнее время появилось очень много сортов пива, видов пива в продаже, которые содержат до 14 и больше градусов пива. Кроме того, чем оно опасно, и оно по силе своего токсического воздействия приравнивается даже к самогону тем, что в процессе брожения, ну, как это пиво выготовляется, то все равно образуются побочные продукты. Тот же метиловый спирт, альдегид, сивушные масла, которые действуют вредно на алкоголь. Особенно это опасно для подрастающего поколения. А кто чаще всего употребляет? Это подростки, молодые люди. И различные биологически активные вещества содержатся в пиве, а этиловый спирт усиливает их токсическое действие. И в общей сложности запускается такой таких негативных последствий, которые могут привести к различным негативным проявлениям в организме молодых людей. Чее какая-то в поведении людей, которые страдают на алкоголизм, это людей, которые страдают на певний алкоголизм. Наркологи вообще считают, ну скажем так образно, потому что мы дифференцируем понятие наркотики и просто токсикомані, наркомані, но ну, это чисто в юридическом аспекте, значит, считается, что алкоголь вообще это самый агрессивный наркотик, а пиво это наиболее агрессивный. Дело в том, что в пиве содержатся вещества, которые обладают особым таким отруманивающим действием и очень быстро развиваются деградации деменция и такие пациенты, как правило, они агрессивны и обычные даже, скажем так, посиделки, там шашлыки, они могут заканчиваться вдруг непонятно откуда возникшими немотивированными драками, там, агрессией, изнасилованиями, грабежами. Даже в пиве содержится вещество, подобное трупному яду, кадаверин называется, то есть даже такие моменты. И кроме того, в больших количествах вещества, которые содержатся в пиве и которые вызывают такое дурманивающее действие, они даже могут вызывать галлюцинации все ж таки много кажуть и пишут про пользу этого напоя, Чи его на таким шкедливым те пиво, чи все ж таки есть там и польза. Пиво действительно содержатся витамины, и поэтому говорят действительно, что оно полезно за счет солода. Но в процессе изготовления пива эти витамины разрушаются, и в результате их по сути ничтожное количество остается уже в готовом продукте. Но если так вот сказать, чтобы для того, чтобы получить суточную дозу, например, витамина В1, человек должен выпить 10 литров пива. Ну, не вариант поступления в организм витаминов. По поводу, допустим, того, что пиво улучшает аппетит, вот деткам даже маленьким, да, для аппетита, это за счет, допустим, горечи, за счет хмеля. Но все-таки хмель и смолы, которые образуются при этом, они обладают канцерогенным действием. И это может вызвать потом последствия. Это уже и есть такие данные в материалах ВОЗ, что может вызвать э, опухоли, желудочно-кишечного тракта, толстого кишечника, негативное действие оказывает на поджелудочную железу, то есть в общем на желудочно-кишечный тракт. А как бы его влияет на интимное життя людины? Вообще считается, что алкоголь способствует, так сказать, познакомиться, да, лучше провести время. Общее для алкоголя – это то, что в начале действительно употребление спиртного вызывает некоторую легкость в развитии отношений, потом это приводит к беспорядочным половым связям, а в результате это заканчивается, скажем так, половым бессилием. Кроме того, в пиве содержатся фитовещества, которые напоминают женские половые гормоны, эстрогены. И у мужчин, злоупотребляющим алкоголем, меняется фигура по женскому фенотипу, то есть увеличиваются грудные железы, таз становится шире. У женщин, наоборот, есть так называемые пивные усы, голос более грубый становится. Женщина, например, которая кормит грудью и злоупотребляет пивом, у ребенка могут быть судорожены. В пиво є інгредієнт, який подавляє виробництво тестостерона. І такі молоді люди з часом мають проблеми з потенцією, а жінки мають проблеми з захворюваннями молочної залози. Через те, употребляючи такі. На погляд людей слабоалкогольні напої, як пиво, потрібно просто розуміти, що всі алкогольні напої, які є слабо чи е, крепкі напої, вони не сусідають, розрушають. Існує багато стереотипів стосовно вживання пива, стосовно його корисності, і для того, щоб розслабитись, і для того, щоб простимулювати апетит, як ви взагалі відноситесь до таких стереотипів? Один из мифов, который тоже есть о пиве, это то, что в пиве содержится кремний, и оно хорошо действует на головной мозг. Пиво наиболее токсичный алкогольный продукт в плане воздействия на центральную нервную систему. И поэтому такие пациенты, особенно в молодом возрасте, когда организм растет, развивается, они, как правило, быстро деградируют, у них развивается тяжелое слабоумие. Как співвіднести дозу випитого пива по отношению до дозы грилки. При перерасчете, допустим, бутылка пива, это, ну, в зависимости от крепости, это от 50 до 150 мл водки. То есть, в принципе, при перерасчете, реально человек выпишет 10 литров пива, это практически, посчитайте, сколько это водки будет. И это очень опасно, такие пациенты очень тяжело поддаются лечению, именно за счет того, что тяжелая психологическая зависимость и ну, быстро очень развивается эта психика. Людина приймає спочатку все як належне, вона хоче після робочого дня трошечки відпочити і так далі. Але якщо є залежність, то людина збільшує кількість випитого пива, людина збільшує градуси. Організм потребує більшого кількості алкоголю, людина починає. употребляти більш міцні напої. В чому все ж таки небезпечність саме пивного алкоголізму, враховуючи і психологічний фактор? Чем опасно пиво? Во-первых, оно, как правило, употребляется в больших дозах. Ну, 10, и у нас был пациент 16 литров пива выпивал в сутки. А это огромнейший гидродинамический удар. То есть представьте, какой объем жидкости поступает в организм. У таких пациентов, как правило, это проблемы с сердцем, проблемы с сосудами. Это группа рисков в плане развития ишемической болезни сердца, в плане развития гипертонической болезни. Огромнейший удар на почки. Считают, один из мифов, это то, что оказывает хорошее мочегонное действие, поэтому очень полезно для почек. Но учитывая, сколько вымывает эта жидкость в таком количестве, сколько вымывает полезных веществ. Кроме того, пиво опасно тем, что в нем содержатся тяжелые металлы. Они, как бы, допустим, в одной бутылке, там допустимые нормы. Но если человек выпил 10 литров, то понятно, что превышается количество тех тяжелых металлов, которые поступило в организм. Допустим, тот же кадмий, Ковальт, который используется для образования или стабилизации пены, Ані поступают в поступають більших а вони канцерогенним діям обладають. Дійсно, на фоні боротьби з наркоманією тема алкогольної залежності якось відійшла на другий план. Хоча певний алкоголізм проблема, про яку все частіше говорять наркологи. Все більше представників молодого покоління потрапляють під цю жахливу залежність. Послухаємо сумну історію одного з кервограців, колишнього пацієнта наркодиспансеру. Ніколай, розкажіть, будь ласка, свою історію. От як ви виявилися в такій проблемі. Это даже не история. Это как, как со многими бывает, со многими школьниками, студентами. С ребятами пиво попили. Там, на выходных попили пиво, на какие-то праздники попили пиво. Потом пива хочется больше, потом еще больше. Потом сидишь дома и думаешь, а почему бы не взять себе бутылочку пива? Покупаешь себе бутылочку пива посидел, попил дома. это же хорошо, дома классно так попить пиво. В следующий раз берешь себе больше пива. То есть, в принципе, резкого какого-то такого ничего нету. Просто пил пиво. А в конечном итоге, получается, начинаешь за собой замечать то, что пиво тебе хочется, даже когда оно как бы и не надо. Потом начинаешь прогуливать институт, а пива надо все больше, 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 больше. Естественно, со временем меняется круг общения, а дальше уже все. Я просто не видел выхода. Я не видел ни будущего, ничего. Я видел только одно то, что мне нужно выпить для того, чтобы хоть как-то функционировать. Сейчас вы алкоголь не употребляете? Конечно же, нет. А сколько уже времени? больше года. Самое сложное в лечении – это не уколы, это не таблетки, это самая настоящая бойня, не война, а именно бойня внутри себя, потому что надо поменять все ценности, приоритеты в жизни. Это было самое сложное. Очень приятно, что вот у вас получилось справиться с этой болезнью. И хочется вам пожелать, чтобы вот эти успехи, которых вы достигли, они были стойкими и чтобы вы никогда... не нуждались больше в допоможі наркологам, як не парадоксально, з точки зору здорового глузду, широка, а точніше, тотальна реклама пива по телебаченню, зробила свою чорну справу. І дедалі цей процес стає катастрофічним і перетворюється на повний абсурд. Реклама, яка кругом із щитів по телебаченню, кругом показує, що пиво являється просто напоєм, але е, хочу додати, що навіть безалкогольне пиво має звичку до того, що через е, деякий час воно, людина стає залежною від нього. Через те ми зараз з вами кругом бачимо, що молоді люди п'ють пиво на трамвайних зупинках в парках, їдуть, ходять, сидять на ступеньках і п'ють. Пивний алкоголізм він дуже коварний. І до нього він виникає не зразу, але з часом він стає безпощадним і дуже, і дуже коварним. Щоденно тисячі кліток після випитих 100 грамів відмирають і не відновлюються. Второе питание – идет системы. Чрезмерное потребление пива приводит к тому, что рентгенологи называют синдромом пивного сердца или синдромом капронового чулка. Пиво быстро всасывается в организм, переполняя кровеносное русло. При большом количестве выпитого возникает варикозное расширение вен и расширение границ сердца. При злоупотреблении пивом сердце становится дряблым, провисает, теряет безвозвратно функции живого мотора. У жінок вероятність заболівання раком грудної желези росте пропорціонально количеству випитого за жизнь пива. в минулому віці керівники держав в Європі вирішили щодо зменшення впливу міцних напоїв. Зібралися на форум і вирішили виробляти більше слабоалкогольних напоїв. І що вийшло? Вийшов настоящий бум. Дуже багато людей стало залежними від цього, і алкоголізм не зменшився, а наоборот, виникла ціла епідемія. В 70-ті роки в Радянському Союзі зменшили доступність пива і різко зменшився пивний алкоголізм. На даний час реклама, здешевлення пива, доступність його опасність в цьому є. Бажано не злоупотребляти, а то і зовсім не употребляти алкоголь. Статистика нещасних випадків на воді, на жаль, є дуже невтішною. Інколи від дій кожного з нас може залежати чиєсь життя. Саме тому нагадаємо вам основні правила надання невідкладної допомоги на воді. Як гарно відпочити влітку десь на ставочку. Приємно провести час з друзями та родиною, покайфувати в ролі рибалки і, звичайно, поплавати у прохолодній водичці. Але іноді такий відпочинок може закінчитись трагічно. Принаймні, вітчизняна статистика надзвичайних подій на воді свідчить саме про це. Добрий день, уважаємо телезрителі. Проблема то очень актуальна во всьому світі кожен рік. Утопает около 400 тысяч больных в, в Украине, около 4 тысяч по Кировоградской области. С начала 2012 года 40 утопленников, из них 4 ребенка. Третий из этих утопленников с переломами шейного отдела позвоночника. Проблема актуальна в том плане, что мы всегда забываем правила поведения на воде. Потому что катастрофы всегда можно избежать адекватно оценивая свои способности или ту или иную ситуацию. Вот. За этот год у нас умерло четверо ныряльщиков, так называемых, то есть переломами шейных отделов, позвоночника. В основном они все были в нетрезвом виде, на пьянках, улянках, фуршетах. Прежде чем начинать сердечно-легочную реанимацию, у пострадавших необходимо вызвать скорую неотложную помощь или спасатели, если они находятся рядом, и вообще привлечь максимальное количество людей для помощи пострадавшим. Хочу акцентировать внимание на некоторых правилах поведения на воде, которые могут спасти вам жизнь. В нетрезвом виде никогда не заходите в воду, старайтесь купаться в местах отведенных где есть спасательные службы, вот, и где вы точно знаете рельеф дна. Это поможет вам спасти жизнь. В первую очередь при э, трагедиях на воде нужно, если вы будете спасать утонувших, нужно думать о своей безопасности. То есть, если утопление происходит недалеко от берега, то пытайтесь, не заходя в воду, помочь человеку. То есть бросить палку, веревку. Вот. или еще какими-то другими подручными средствами попытаться вытащить его из воды. Если это находится далеко от берега, рассчитывайте свои силы, сможете ли вы доплыть до больного, правильно его э, подхватить и вернуть на берег. Если нет, то э, лучше не рисковать, а э, попросить или поискать более физически сильных людей, которые смогут это более или менее правильно сделать. Самые, Основные проблемы при реанимации и спасении таких больных это адекватно вытащить их из воды. То есть, когда вы подплываете к такому больному, он, если он в сознании находится при приступах паники, то к нему надо подплывать сзади, чтобы, не дай бог, он не утащил вас. На дно. Примерно это делается так. К больному подплывают сзади, обхватывают его за грудную клетку и с ним выплывают на берег. Если больной в сознании. Если больной находится в сознании, вот, то мы его транспортируем на берег, вот, э, смотрим за его дыханием, цветом, кожных покровов, покровов. Если дыхание частое, больше 40 в минуту, э, кожные покровы синюшные, то ему необходимо помочь искусственной вентиляции легких. Примерно она делается так. Запрокидывается головной конец чуть-чуть назад для своей защиты какой-то предмет, носовой платок, марля, кусок тряпки, ложится на дыхательные пути, пальцы держат лоб, указательный и большой палец закрывают нос, голова чуть-чуть откидывается и в так с его дыханием делается глубокий вдох. И так мы продолжаем с частотой 8-10 в минуту, пока больному не станет лучше. То есть у него не появится более глубокое самостоятельное дыхание, цвет кожных покров, покровов порозовеет. Доставать утопленников из воды нужно в любом случае. То есть когда даже пройдет 10-20 минут, 30 минут, у них есть шанс на жизнь, если это утопление в пресной воде. Бывали случаи, что реанимировали утопленников через час с, с полным отсутствием неврологического дефицита в последствиях. Поэтому же никогда не уходите в сторону, старайтесь помочь человеку, чем можете. Если вы подняли больного э, утопленника э, вот, и он не подает признаков жизни, э, сейчас мы вам покажем определение признаков жизни. Признаки клинической смерти – это отсутствие Пульса на центральных артериях, например, сонной артерии. Значит, определяется пульсация таким образом: средний указательный палец ложится в простонародье на кадык, на перстевидный хрящ и легко ведется до края наружного края грудино-сосцевидно-ключичной мышцы. И до появления пульсации. Если пульсация отсутствует, это один из признаков клинической смерти. Второй признак клинической смерти это отсутствие дыхания. То есть больное самостоятельно не дышит, кожные покровы синюшные, что происходит вследствие гипоксии. И третий признак это широкие зрачки, которые не реагируют на свет. Если это вы определили, то это означает, что больной находится в клинической смерти. На определение состояния клинической смерти по всем международным последним рекомендациям отводится не более 15 секунд. Когда вы подняли утопленника на поверхность воды, нам, вам нужно спланировать дальнейшие свои действия. Если к берегу по вашим расчетам плыть не более 5 минут, то тогда во время транспортировки больному необходимо проводить искусственное дыхание методом рот в рот или рот в нос. Если по вашим расчетным данным плыть более 5 минут, то тогда лучше не тратить время на искусственное дыхание, а побыстрее доставить больного на берег. Когда мы доставили больного на, на берег, мы его укладываем на твердую ровную поверхность и проводим сердечно-легочную реанимацию. Начинаем мы с реанимационные мероприятия с непрямого массажа сердца. У пострадавшего находится мечевидный отросток. Находится он вот здесь. Ложится два пальца на мечевидный отросток, на два пальца вверх. Ложится ладошка, пальцы по ребрам и вторая ладошка сверху. И начинают компрессию грудной клетки. Вот. Компрессия грудной клетки производится не руками, а всем туловищем. Вот. Надавливание должно происходить на глубину 5 сантиметров. Вот так вот. Скорость таких движений должна быть 100-120 в минуту. Вот. Если проводит один реаниматор, в минуту он делает на 30, на 30 компрессий грудной клетки 2 искусственных вдохов. Делается это так. Больному рука ложится больному на лоб, чуть-чуть откидывается голова, зажимается нос, открывается рот, выдвигается челюсть вперед, протекция защита своих дыхательных путей, глубокий вдох и выдох. На 30 компрессий грудной клетки мы делаем 2 вдоха. Продолжаем реанимационные действия 2 минуты и проверяем эффективность их. То есть определяем заново пульсацию на сонных артериях. И если она появляется, то тогда прекращаем непрямой массаж сердца. Если не появляется, то тогда все циклы повторяем вот. и смотрим на самостоятельные вдохи. Если эти самостоятельные вдохи поверхностные, часто или единичные, то мы искусственное дыхание продолжаем. Хочу обратить ваше внимание, что приемы по извлечению воды из дыхательных путей, если это проводит не высококвалифицированный подготовленный специалист по всем последним рекомендациям, можно не проводить и желательно не проводить. Почему? Потому что вот, если мы будем пытаться извлекать воду из легких методами такими, как прием Геймлиха, вот, надавливание на живот, похлопывание по спине, то очень большой риск заброса желудочного содержимого в дыхательный. Пути, что крайне нежелательно для больных. Был, было проведено исследование, что при проведении этих приемов регургитация, это заброс желудочного содержимого в дыхательные пути происходит у 86% больных. Вот, при сердечно-легочной реанимации, то есть непрямом массаже сердца, примерно у 70% больных. Поэтому эти приемы у больного без сознания, Желательно не проводить, если вы ему хотите помочь. Если пострадавший находится в сознании, у него есть признаки того, что попала вода в дыхательные пути, есть несколько приемов для извлечения воды из дыхательных путей. Один из них, мы придерживаем шею рукой и не сильными ударами в межлопаточную область освобождаем дыхательные пути пациента второй прием это мы сзади обхватываем больного на уровне живота и точкообразными движениями около 5-6 раз пытаемся освободить дыхательные пути от воды и третий прием мы пострадавшего ложим себе на колено чтобы голова была ниже уровня колена, руками обхватываем его в районе живота и тоже точкеобразными движениями пытаемся освободить дыхательные пути от воды. Если у больного подозревается перелом шейного отдела позвоночника, то для обеспечения проходимости дыхательных путей э, прием сафара так называемый выполняется в несколько, э, в несколько измененном виде. То есть мы стараемся минимально запрокидывать голову назад, очень минимально, открыть рот и выдвинуть нижнюю челюсть вперед. У пострадавших, у которых подозревается перелом шейного отдела позвоночника, нельзя переразгибать голову в шейном отделе назад при обеспечении проходимости дыхательных путей, так как это усугубит состояние утопленника пострадавшего. Тройной прием сафара, который выполняется для обеспечения проходимости дыхательных путей у пострадавшего. Выполняется он таким образом. Значит, руками шея загибается назад, вот, пальцами поднимается нижняя челюсть и открывается рот. Это обеспечение проходимости дыхательных путей у пострадавших больных. Если во время проведения сердечно-легочной реанимации произошел заброс желудочного содержимого в ротоглотку, больного следует повернуть на бок. Если подозревается перелом шейного отдела позвоночника, то нужно следить за тем, чтобы голова и туловище поворачивались синхронно, то есть чтобы ни вперед не уходила или голова, или туловище. Все это было в одной проекции. После этого извлечь желудочное содержимое из ротоглотки, повернуть больного после этого назад на спину и продолжить сердечно-легочную реанимацию. Я вам всем желаю не попадать в такие ситуации, а если не приведи Господь такое случится, то сохранять спокойствие и выполнять все те рекомендации, о которых мы вам рассказали. Сподіваюся, сьогодні ви отримали багато цікавої, а головне корисної інформації. Хочу нагадати вам, що ви можете поставити свої запитання, користуючись електронною поштою або надіславши смс на телефон. І не забувайте, здоров'я це найцінніший капітал.